Ягусь, Расскажи про эту красоту. техшкаф для стиральной и сушильной машины плюс гладильная доска. Ага. Дверь в санузел, стандартное полотно 2 метра. Так. Наличники и фрамуга в одной плоскости с дверью. Угу. Техшкаф и дверь в санузел выполнены в шпоне разных производителей. Красиво. Подбирали максимально близко друг к другу. Красота.